Привет, мои дорогие девочки! Мы сейчас посмотрим с вами такую тему, когда закончится черная полоса. Если вы сейчас переживаете, если вам сейчас плохо, ничего не получается, либо какой-то депресняк, давайте глянем именно вот сроки того, когда вот закончится ваша негативная, плохая, черная полоса в жизни, либо какие-то моменты, которые у вас происходят, когда вы почувствуете себя по-новому, по-другому, по-здоровому, когда вы будете счастливой девочки, да, когда вот именно вот это закончится. И мы будем смотреть с вами на оракуле, на ведьмовском оракуле, мои дорогие. И у нас с вами будет три варианта. Закончится ли это, не закончится или будет продолжаться. То есть мы будем смотреть так. Когда это все закончится, сосредоточьтесь на своей проблеме, на хреновой жизни, скажем так. И мы будем вместе с вами с этого выходить. Я вас буду поддерживать, что бы с вами ни происходило. Как бы вы ни считали, что все хреново. Когда нет сил делать свою жизнь лучше. Давайте вместе это посмотрим. Ну что, поехали. Когда закончится эта черная, негативная, плохая полоса, либо какие-то моменты в вашей жизни, которые вас не устраивают? Когда вы будете счастливой? Первый, второй, третий оракул. Загадали, девочки? Загадайте. Мы сейчас все с вами порешаем. Ну и поехали. Когда закончится черная полоса, первый вариант. Девочки, ну, эта черная полоса действительно у вас есть. Она действительно негативная. Иногда кажется, что выхода нет, да. И вы, возможно, разочаровываетесь в людях. Может, переживаете какое-то такое предательство. Вся ваша проблема не в вас самих. Ваша проблема в том, что наступила эта негативная сторона, сторона жизни, скажем так, темная, да. Она связана с тем, что это не вы плохая. Плохие люди, которые вас окружают. К тому, что вот к этому негативу вашей, ну, мы в общем скажем, да, что привело? Привело ваше общение с неправильными людьми в вашей жизни. Люди, которые подставляли, предавали, обманывали, делали гадости, желали вам зла. Возможно, девочки вам просто завидовали, да, и вроде бы никого такого врага у вас открытого может и не быть, да, но вот это вот ощущение зависти, когда человеку завидуют, это не очень хорошо. И почему говорят, что счастье любит тишину, да? Потому что когда мы об этом ничем не говорим, об этом другие люди не знают, и они не действуют как-то так, чтобы нам подставить где-то подножку, либо палки в колеса. Поэтому ваша проблема в неправильном вашем окружении. И знаете, я вам скажу так, да, для того, чтобы поменять окружение или воспитать окружение под себя, нужно большое мужество, да, душевное. Вы очень были открыты, вы много доверяли не тем людям. Это какое-то у вас даже, я бы сказала, даже не сколько негативная сторона, сколько, во-первых, эмоциональное выгорание, а во-вторых, вот вы как ловите все то, что вам подставили вот эти вот подножки, понимаете, другие люди. Поэтому смотрите, девочки, сейчас у нас скоро весна, у нас время обновления, даже вне зависимости от того, когда вы этот расклад смотрите, да, у вас впереди обновление вокруг вас. Вот было вокруг вас хреновые люди, да, и сейчас хотите вы этого или не хотите, вот будет какое-то обновление. И весеннее обновление, и в то же время в вашей жизни, вот это, как говорится, ночь перед рассветом, да, самая темная ночь перед рассветом, самым светлым. И она у вас наступит, хотите вы этого или не хотите, да. Хотите ли вы погрустить, поддепрессовать, да, или вы хотите побыстрее из этого выбраться. На самом деле не особо от вас это и зависит. Это зависит от этого окружения. Вот как будто к вам пришли хреновые гости, понимаете? Напили, наели, нажрали, намусорили, оплевали вам душу, понимаете? Но они гости, и они все равно уходят. И они с вашей жизни, вот эти вот хреновые люди, сейчас уйдут.
Осталось только либо подождать, девочки, и я вам тут, и я, и Оракул вам советуют, побудьте в тишине, да, поменьше, а точнее вообще не общайтесь с людьми, которые вам делают какие-то, м, которые дергают вас, которые вампирят вас. Вот не общайтесь от слова совсем. Все, баста, перестаньте общаться с хреновыми людьми. Даже если вам вот кажется, жизнь заставляет. Даже, девочки, есть такие обеты молчания, которые люди раньше давали, да, и никто никому не мешал. Можно все где-то на пальцах объяснить. Вот если вам что-то надо, попить, поесть там или еще что-то, да, вы можете другим людям объяснить это на пальцах. Понимаете? Даже жестами какими-то, и вас поймут и сделают, например, для вас что-то. Если вокруг вас такие люди, которыми надо говорить, договариваться, изматывать свое горло, да, горловую чакру для того, чтобы кому-то что-то наказать, у вас вот эта энергия через горло и уходит, через общение с ненужными вам людьми. Я вам скажу, что у меня, девочки, даже вот так вот между нами говоря, вот насколько вот эти вот зависть, да, она бы может быть очень скрытой. И вот, например, одна моя подруга, это даже не зависть была, она просто вот хотела бессознательно даже жить моей жизнью. В результате, девочки, у меня она вышла замуж, второй раз замуж за мужчину, который, может быть, и не так ей особо и нравился, но с фамилией моей первой любви. Она там это вот, ну, делала многие такие вот гадости, да, пыталась зацепиться за такую жизнь, вот как у меня. Хотя я не говорю, что у меня самая крутая, да, но я не, ну просто она вот так вот аж жила моей жизнью, понимаете? Урвала от меня она кусок? Нет. А почему от вас отрывают куски вот эти вот люди? Вам сейчас просто ангел, да, пальчик прикладывает к вашим губам, чтобы вы перестали общаться с ненужными людьми. Дайте им уйти. Дайте им уйти из вашей жизни спокойно, без потрясений всяких, без нервотрепок, да, без ничего. Замолчите, успокойтесь, не разговаривайте, не ищите сейчас никакого вот такого общения, хоть иногда вот и хочется, да, с кем-то поделиться и все остальное. Поделитесь со мной. Вот смотрите, как интересно, вот ваша silence, да, как ваша тишина, этот оракул срабатывает сейчас. Мы с вами вот сейчас как будто разговариваем, да, вы слушаете, я говорю, и вы молчите. И в этот момент это самое правильное, что вы делаете для своей жизни. Понимаете? А вот если вы будете это говорить о себе, изливать душу кому-то, да, просить у кого-то сейчас помощи, ничего не поможет. Они вас просто как собаки какие-то растянут, понимаете, вашу энергетику и все остальное. У вас это сменится с погодой, девочки. Как потеплеет, так все и уйдет. Будет много солнца, будет много счастья, много любви. Вы будете другая, будут другие люди возле вас. И не будут с вас те жилы и соки тянуть, которые сейчас тянут. Когда кончится черная темная полоса? Graveyard, девочки. Кончится, вот смотрите, прям оно идет к тому, чтобы закончиться. Похороните этих людей в прямом и переносном смысле. Отпустите, пусть они уйдут с вашей жизни навсегда. Все, что сейчас сделала черная вашу жизнь, это люди, девочки. Это люди, которые плохо на вас влияют. Проредите свое окружение. Понимаете? Это окружение может быть разным. Только вы можете понять, что с вас высасывает энергию. Если вы не хотите жить с родителями, а вы, например, уже в возрасте совершеннолетия, да, возможно, можно как-нибудь найти выход. Может, но только попытаться, чтобы этого не было. Если вам опостылило жить, например, с кем-то, с кем вы живете, вот опостылило. Если вы будете продолжать так жить, да, что изменится в вашей жизни? Ничего. И также весну красивую, яркую, с голубым небом и с первоцветами, а потом и с ландышами вы просто пропустите. И опять не будете чувствовать этих запахов. Будете сидеть вот в такой вот нервотрепке. Уберите. Как говорится, закопайте, похороните тех людей, которые вам не нужны. Избавьтесь от них. И вам сейчас карты говорят, как от них избавиться. Молчанием своим.
Даже если вот вам напишет кто-нибудь сообщение какое-нибудь, да, и вы не заряжаетесь этой позитивной э, энергией от этого человека, тогда нахрен ему отвечать, что-то писать. Ничего не надо. Когда кончится черная полоса? Брум, брум, девочки, выпала вам. Ведьмовская метла выпала по-английски. Брум. Метла, девочки, веник. Вот прям, знаете, хочется вам этот веник и подарить, и дать. Веник для того, чтобы вы вымели вот этих вот гнид плохих людей со своей жизни. Выметайте, выметайте. Когда кончится черная полоса? Голоса, мои дорогие. Она вот будет смена погоды, и это будет, девочки, у вас какой-то праздник. Это будет ваш какой-то праздник вот этой вот весной. Вас ждет вот это вот празднество. И это будет как новое ваше перерождение какое-то. Волк. А к чему-то выпал этот волк. Вот ту карту, которую я вначале вам показывала, вам она и выпала, девочки. Это, как говорится, ваша сигнификаторная карта. Для этот расклад, наверное, не так никому не нужен, кроме как вам, да. То, что я вам говорю, не проходите мимо. Последуйте моему этому совету. Лучше послушайте, больше слушайте. Не молчите почаще, да. Послушайте, может, каких-то психологов интересных, послушайте какие-то лекции, послушайте профессоров каких-то на отвлеченные какие-то темы, даже, возможно, не по вашей проблеме. Окунитесь, почитайте книги какие-то, вот, чтобы черпать что-то и не говорить, не отдавать. Тогда, девочки, все образуется и все будет у вас хорошо. Вам не хватает вот этого волчьего одиночества, а вокруг крики, голоса и всякая ерунда. И вам карты говорят, ну, вымети это, убери это со своей жизни. Вот такой вот, мои дорогие, первый вариант. Даже вы можете, знаете, со мной даже где-то и поспорить, и сказать, ну, вроде бы я и ни с кем не общаюсь, я там закрылась и все остальное. Ну, как обычно люди делают в депрессии. Нет, мои дорогие. Если у вас вот это и продолжается, значит, вам кто-то не дает дышать, кто-то держит вас за нос. Понимаете, кто-то держит и не дает вам дышать, а вы говорите, что никого нету. Ну как так тогда? Вот у вас такой вот оракул, такой вот расклад, мои дорогие. Я бы на вашем месте вот буквально даже интересно сделала до полнолуния. Или там вот смотрите, смотря кто где, когда гадает. Вот сейчас, если вы смотрите расклад, у нас скоро что? Полнолуние. И вот до полнолуния минимум говорите слов. Просто минимум, да. Больше слушайте, напитывайтесь. И там, где вам не надо отвечать. Понимаете? И вот вас будет это исцелять. А если вы будете тратить время на ругань, выяснение отношений, даже здороваться с заведущим, с соседом или соседкой, выяснять отношения там с врагами и все остальное, все это просто будет усугублять ваше состояние. Молчание, ваш обет, ведущий вас к святости, вашей святости внутри. А что такое святость, да? Свет внутри вас, девочки. А не вокруг должен быть. Внутри вас. Все, мои дорогие, так что не беспокойтесь, я с вами. Смотрите наши с вами гадания, смотрите мои болталки на разные темы. Я, девочки, много такого, чего интересного говорю, очень простым, нормальным языком. Не строю из себя мудроумную, да, и поэтому, когда мы с вами болтаем, вот в этих болталках, вот самое такое крутое, оно все время откладывается в голове, понимаете, и чему-то учит. А вот эти вот лекции, цель, задачи, средства и все остальное, это все ерунда. Все, мои дорогие. Вот такой вот первый вариант. Второй вариант. Давайте посмотрим, когда закончится ваша черная полоса. А у вас, девочки, ждет перерождение. Rebirth, если я правильно говорю на английском языке. Короче, девочки, перерождение вас ждет. А когда это будет? Оно, я даже больше вам скажу, оно уже началось. И то, что вы сейчас чувствуете, это лишь часть вашего
перерождения. Вам сейчас, девочки, надо собирать. Это, знаете, время собирать камни пришло в вашу жизнь. Вам надо к чему-то готовиться. У вас сейчас этот трудный период в жизни, потому что вот идет этот момент, когда как перезарядить, понимаете, что-то, как подготовиться, как кипящий котел для врагов своих подготовить. И пока он греется, просто ждать. Вы это свое перерождение новое увидите. Возможно, вы будете очень даже сильно удивлены. Или прям будете как с высоты птичьего полета смотреть на себя другую. То, что сейчас у вас происходит, это перерождение. Это очень похоже, знаете, на ведьмовское перерождение. Ведьма, она же тоже проходит через свои какие-то круги, 7 кругов ада, да? Ведьме надо пройти. И она становится все мудрее, мудрее. И большему кругу, к примеру, людей может помогать, да? Или сила у нее в 7 раз увеличивается. То же самое с вами. То есть то, что вы были, точнее, не то, что есть сейчас, а то, что вы были. И то, что вы уже маленькое какое-то яичко, с которого вылепится потом, знаете, такой мощный дракончик маленький, все это уже есть. Вы просто маленький дракончик сейчас. И кажется, что весь мир такой большой-большой, страшно-страшный, и любой гад пердючий кажется большим и сильным по сравнению с вами. А вы просто маленький дракончик, девочки. Вы перерождаетесь и растете. Вам надо вот просто вырасти, вот этот период пережить, чем бы он ни кончился, какие-то уроки вынести с него, да, с этого периода. Я бы не сказала, что вам надо что-то там рвать пятую точку для того, чтобы чего-то достигнуть и все остальное. Вот сейчас пусть оно катится своим чередом, как оно есть, да. Не надо загружать себе лишней информацией голову, ничего не надо делать. Оно все равно к вам все придет. И вы видите, как заново вас все соберет. Вас собирает заново. И огонь ваш, и воздух ваш, и землю вашу, и воздух ваш. Все 4 стихии у вас будут сложены по-другому, девочки. Вы будете по-новому жить. Новый код вот этой кодовой двери, понимаете, за которой вас что-то новое ждет. Это перерождение, вы будете другая, вы будете не такая, как сейчас, и вы будете это точно знать и чувствовать. А когда это все будет? Вот нам интересен вопрос, правда? Когда это все будет, девочки? Вас как собирают. Вы еще, у вас уже запрограммировано есть время вашего рождения. Это запрограммированное время. А давайте подумаем, когда это оно. Уже очень четко оно идет. Запрограммированное время вашего рождения. Может, кто-то из вас на крещение записался на определенную дату? Или может, что это такое? Почему это запрограммирована дата? Она уже существует, она и есть. Я как разговариваю сейчас, делаю УЗИ ребенка в утробе. Сейчас должна родиться какая-то ведьмочка или маленький дракончик, понимаете? И я уже слушаю, как ваше сердечко работает, как что, вот ваши лапки, как на УЗИ, понимаете? И вот когда на УЗИ, когда там делают, на какой неделе беременности, когда можно там полребенка увидеть, все такое, да, и уже знает, что этот ребенок родится. А что это за время у вас такое? Это время, девочки. Я сейчас... Оно где-то написано, но оно написано какими-то большими буквами. То есть я сейчас вот даже вижу, как оно написано примерно, да? Но это не лист бумаги.
Это какая-то большая надпись. Большая надпись какая-то. Ну, я не знаю, растяжка, не растяжка, девочки, ну, но ваше время, да, оно написано, и вы его знаете, как видите вот это все время. Может, какой-то, не знаю, там, афиша какая-то. Может, это какой-то это выход какого-то фильма. А может, это чье-то день рождения, на которое вы... Короче, что-то тут такое идет, что у вас есть определенная дата, и эта дата будет большими цифрами и буквами написана. Мне так хочется сказать почему-то 20 марта. Почему-то мне так хочется это сказать. Но, возможно, она имеет роль. А она, девочки, оно как-то с деревом связано. Я не скажу, что там просто за этой надписью что-то такое, как из дерева идет, да. Может, это либо надпись на дереве, либо это что-то сзади деревянное, да, то есть это может быть какая-то вот как афиша все равно, и там вот какие-то такие штуки нарисованы. И буквы такие светлые. И там буквы и цифры, девочки. Буквы и цифры. Вот как написано, вот как 20 марта. 20 марта. Почему именно 20 марта? Давайте еще посмотрим. Что-то у вас тут интересное такое назревает. Хорошо. А что будет 20 марта? Подождите, девочки. Я сейчас не сдамся. И посмотрю. 20 марта 2023. Мы сейчас с вами посмотрим. Так, это что у нас за календарь такой? Не, это по-любому что-то с этим 20-го. Я посмотрела на лунный день, но это идет только убывающая луна, как чуть-чуть тронулась, скажем так, да. Но у нас еще идет весеннее равноденствие, а оно у нас когда будет? 21 марта. А у вас как раз перед вот этим днем весеннего равноденствия, ваше рождение, девочки, будет. Поздравляю. Когда кончится черная полоса? Это, девочки, это ваше новое рождение, ваше новое я. Либо это может как-то обозначать либо беременность, либо зачатие, либо это, девочки, как вы в каких-то трех измерениях находитесь одномоментно. Но это и рождение ведьмы может обозначать, понимаете? Что-то такое интересное у вас грядет. Но это рождение, это хорошее. И то, что, например, то, что вы сейчас, это уже неплохо. Вам не выпадали такие прям хреновые карты, которые говорили о том, что вам хреново. Нет, то, что вы сейчас переживаете, это новая веха, новая эпоха, миллениум, понимаете? Когда все думают, что сейчас часы станут ровно на 12. Или все программы остановятся, потому что очень много нулей будет. 00 часов, 00 минут, 00 секунд. В самую темную такую ночь. Короче, да? Короче, что-то такое у вас будет. Это перерождение, девочки. Все, ждите, мои дорогие. С весеннего равноденствия мы с вами уже по-другому поговорим. По-ведьмовски, мои дорогие. Ну, или как-нибудь по-особому. Вот такой вот, мои дорогие, второй вариант. И третий вариант. Давайте посмотрим, потрем нашу красивую ведьмовскую звезду и посмотрим, когда кончится черная полоса. А выпала, девочки, нам жаба. Нам выпала лягушка. Лягушка — это очень хороший знак. И обратите внимание, здесь даже на этом оракуле лягушка, которая запрыгнула именно в дом, к вам. То есть, девочки, ожидайте, что-то хорошее придет в вашу жизнь.
Давайте посмотрим, что хорошее придет в вашу жизнь. Это знак. Вам идет знак. Скорее всего, я вам скажу так. Если такая, вот скажем так, лягушка на пороге. А у меня, кстати, здесь, девочки, для вас, вот специально для вас, у меня есть такое вещица. Сейчас вам покажу. Тыдынь. У меня есть гнездо. Это настоящее гнездо, которое птички вели. Птички вели гнездышко, но оно брошенное было гнездо. И так как оно было брошенное, там не было ни яичек, ничего. А мне так хотелось, чтобы в гнездышке кто-то жил. И я поселила здесь жабку, которая хотела жить, но где-то ее задавила какая-то машина. И поэтому, девочки, я нашла жабке, сделала вторую жизнь. Вот и все. Так что у вас, мои дорогие, тоже будет какой-то хороший очень знак. Начнется вторая жизнь. Ну, мы, конечно, не говорим, что будет у вас такая же вторая жизнь какой-то жабки, которую я вам здесь показала, но что-то другое интересное. Это какой-то знак вам идет. Давайте еще посмотрим, когда кончится черная полоса. Candle Magic, девочки. Свеча магическая, свеча магии. Вам надо пожечь свечи, вызвать вот эту жабу в окно, которая прыгнет. То есть с помощью свечей, девочки, которые мы зажигаем у себя в жилище. Что такое ваше жилище? Там, где вы живете. Если вам плохо на работе, к примеру, возьмите с собой свечку. И просто пожгите ее. Просто подержите в руках, чуть-чуть пожгите, девочки, там, где вы работаете. Офис ли это, да, либо еще что-нибудь. Насколько это возможно. Пожгите свечу, мои дорогие. Просто вот огонь, чтобы точка была. И когда вы ее зажгете, вот жабка принесет вам счастье через окно. Давайте еще посмотрим, когда кончится черная полоса. Видите, как она хочет к вам идти? И не одна к вам хочет идти, девочки. К вам очень много жабок хотят попасть в вашу жизнь. Вы они не знают, куда идти. Надо координаты, девочки, дать. Дайте координаты своему счастью. Пожгите свечи. Какие свечи вы хотите спросить? Если кто относится к православию, пожалуйста, сретенские берите. Или сретенские, кто как называет. Если, девочки, вы к православию не относитесь, можно тоже, если вы живете среди православных, купить свечу в церковной лавке. Почему нет? Если, например, католики, иудеи, кем бы вы ни были, девочки, по своему вероисповеданию, либо даже атеистка, огонь — это огонь. Он есть благодатный. Вы зажгли свой благодатный огонь у себя дома, девочки? Кто из вас зажег? Уже перешли на эти все плиты электрические, газовые, да, и такого благодатного огня никто не зажигает. Когда кончится черная полоса? Только сказала про плиты, девочки, и вот выпала. Они, карты нас слышат. Они нас слышат. Видите, что они говорят вам? Они вам говорят, собери свои специи, луки, чесноки, боярышники и приготовь что-нибудь такое по рецепту. Почему по рецепту? К чему ты вот эти специи? Хорошо. К чему это? Applies. Смотрите, какие у березы глаза, девочки. Как глаза, да, человеческие. Когда это все закончится у вас? Ну, а что, девочки, это все не от недоработок, от ведьмовских недоработок выпало это все. Почему? Тут столько всего идет вам, да, а вы это не берете, вы это не берете, вы это не зовете, вы не призываете. Мало магии, мало магии, мало магии. Жаба за окном есть? Есть. Знаки идут? Идут. Свечу должны вы жечь, по-любому. Дальше. То, что должно прийти к вам в дом, оно стоит за вашим окном. Они не слышат ваших пожеланий, да? Жизнь вас не слышит.
не слышат ваши желания вас, потому что вы не колдуете, девочки, что-то вы не делаете. И по-ведьмовски здесь это стопроцентный факт. Не хватает магии. А магия, кстати, может быть любая. Это не обязательно вам там делать какой-то ритуал и все остальное. Это, девочки, ваша личная магия. То, что приносит вам удачу. Что приносит вам удачу? Что вы делаете для себя, чтобы вам а, было комфортно, хорошо, тепло, уютно, удачливо. Когда закончится черная полоса? Но этой полосы черной у вас нету. У вас есть, знаете, как это сказать, опустошенность. Это, девочки, не черная полоса. Это ваша личная опустошенность и опустошенность в вашей жизни. И связана она именно с тем, что вы мало делаете, либо вообще ничего не делаете для того, чтобы свою эту жизнь улучшить. И все, что от вас требуется, это только помахать волшебной палочкой, да. Здесь не требуется, вам не выпали карты это, с графиком трудодней ваших, вам не выпали субботники, вам не выпали бесполезные занятия, вам ничего такого не выпало. Вам... Кто такой хиллер? Это тот, который засовывает руку, делает операции, просто руку засовывая там и трогая органы, понимаете, сердце трогая. Вот вы так не делаете, понимаете? Хотя вы это своими руками можете сделать. Давайте еще глянем. Когда кончится эта черная полоса? Тут у вас неверие в себя, в собственные силы, лень. Лень, неверие в собственные силы и отсутствие каких-то определенных действий, которые приводят вас не к результатам, а именно к удаче и счастью. Понимаете? Не хватает вот именно ваших магических действий к счастью и удаче. Не до конца вы что-то делаете. То есть то, что я вам предлагаю, пожгите вы свечу эту. Ну, пожгите, ну что вам стоит просто в этом месте, где вы живете, взять, купить свечку себе восковую, сретенскую, или, девочки, какую-нибудь свечу купить, и просто там, где вы живете, зажгите ее, покажите, что вы здесь. Я зажигаю эту свечу для того, чтобы все мои желания сбывались, или чтобы эти желания сначала появились, а потом сбывались, да, тяните к себе. На работе худо вам, на работе зажгли, на улице вам худо, зажгли тоже на улице. Вот целый вот прям день сейчас, особенно на растущую луну, на это потратьте. Тут знаете, что по оракулу идет, да? Пустота, смешанная с ленотой какой-то, да, и с апатией. Как будто бы, а фиг его знает, нахрен мне это делать? А что оно мне это даст? Ничего не принесет мне это. Вот что-то такое, да, как будто как вы вот просто как черепашка, которая сидит у себя в панцире, голодная, понимаете? И уже хвостик подсох от того, что ей хочется в водичке поплескаться, понимаете? Вот вы водная такая черепаха, которая лежит, страдает на берегу, понимаете? А что осталось сделать, это просто вот взять лапами немножко пригребсти. Дальше вас волны понесут. Вот гребаните лапами вот этот вот песок. Займитесь магией. И вот реально магия, она вам поможет. Вам ничто, как говорится, больше не поможет. Там можно прыгать на стены, перепрыгивать через козлов и все остальное. Займитесь магией. Вот как кажется, что какие-то такие волшебные маленькие ритуальчики, да, а как они качественно могут поменять вашу жизнь. А знаете, почему вот оно у вас есть? Потому что вы как отказываетесь от чего-то, от какого-то, может, дара своего, от таланта отказываетесь. Вот что-то вы положили на какой-то, знаете, на алтарь что-то отдали свое. А нельзя отдавать ничего своего, девочки. Когда кончится черная полоса? Вот то, что я вам сказала, девочки, сделайте, потому что тут карты уже просто кричат вам. Черепашка, вернись в море. Понимаете? Не страдайте здесь на берегу. Тут что вас ждет? Ничего.
Ну, будете вы лежать голодная и злая. Для того, чтобы этого не было, да, надо чуть-чуть вот двинуть вот эту вот вселенную, оттолкнуться от нее. Все, котики, вот такой вот был расклад. Уже что показывала, то и говорила. Все, любименькие, пока-пока.